все испортили монетами. Хороший, нет. Ну. Не был глубоко. Ну, где-то он здесь еще улыбка. Еще надежда есть, что это монета. Вот что? Фина. Проверь. Молчит. Да, я еще копну. Перышки. Нет. Ну смотри. Это не монетка. Потому что это. Ну нет там. А, есть. Да что ты, блин, да. Все, блин. О, что там, менял? Сигнал был, монетный, это нормально. 93, уйди. Подальше иди, а то сейчас он на телефоне идет. О! Где-то тут. Ага, я еще. Вот. Чего? Ну вот я так и знала, что вот она. Я же ее в первый раз еще увидела. Ой, какая ямища. Она ржавая, в цветнину отдает, блин. Бьет, блин, как монета. Блин. Только, блин, это не сильно.